Каждый раз возвращаетесь домой. Даже если поссорились жутко. Даже если уходит маршрутка, а на улице дождь проливной. Не ходите по тонкому льду. Не лелейте в душе свое горе. Вы не только с любимыми в ссоре. Вы с собой сейчас не в ладу. Не сидите в кафе до утра. И от горя не пейте текилу. Соберите последние силы. И шагните в объятия двора. Тусклый свет в ваших окнах горит. Вас там ждут и считают минут. Не меняйте, прошу вас, маршруты из-за мелочных ссор и обид. Без любимых людей жизнь не та, ведь кто знает, что завтра случится. Вы вернетесь из раненой птицы, а в знакомом окне темнота.